Грузия, Тбилиси, лес Сабадури. Лес Сабадури расположен в регионе Мцхета-Мтианети, от центра Тбилиси примерно 45 километров. Лес расположен вдоль дороги, соединяющей Тбилиси с небольшим поселком Тианети на возвышенности. Лес находится на территории Тбилисского национального парка, старейшего нацпарка Грузии, основанного в 1973 году. Мои видео о Грузии можно посмотреть на YouTube-канале Ангел 50 на 50 Демон, а фото на моих страницах в соцсетях.